Это кварц-винил с интегрированной подложкой. Некоторые спрашивают меня, а для чего, Александр, нужна подложка? Все очень просто. Вот я положил на пол, хожу, мы ничего не слышим. Возьмем плашку без подложки. Это с подложкой. Вот у меня в руках плашка тоже кварц-винила, без подложки, меньшего формата. Если мы по нему ходим, любая песчинка, крапинка, которая есть, создает неприятные звуки. Для кварц-винила без подложки необходимо приобретать специальную подложку толщиной не более чем 1,5 мм. Любой посетитель данной сети салонов может не только подержать в руках, там, попробовать, что называется, на цвет и вкус, да, поцарапать, проверить свои тактильные ощущения любого вида продукции.